заповеди Твоя сохраните зело, дабы исправили все пути мои, сохраните оправдание Твое. Сохраните оправдание Твое, Господи наш, учи меня оправдание Твое сохраню, не оставим мне на зима. Часом исправит длиннейший путь свой, никогда сохраните свое Твое. Всем сердцем моим взыскав Тебе, не отвини меня от заповедей Твоих. Сердце моим скрыв свое Твое, я когда не согрешу Тебе. Благословенности, Господи, научи меня оправданием Твоим. Устам моим возвести вся судьбы уст Твоих. На пути сведений Твоих насладимся, я ко всякому богатстве, заповеди Твоих поглублюся, и разумею пути Твоя, в оправданиях Твоих поучусь, не забуду словес Твоих, воздашь рабу Твоему живими, сохраню свои сад Твоя, открый очи мои, и разумею чудеса от закона Твоего. Чудеса от закона Твоего.
Слово Твое глаголище, когда утешишь имя, за небо их яко мир наслали, оправданий Твоих не забыл. Калика есть дней раба Твоего, когда сотворишь имя, отгоняешь их мясу. Поведаша мне закону преступницы глумления, но не яко закон Твой, Господи. Вся заповеди Твоя истина, неправедно погнаша мя, помози ми. Неправедно погнаша мя, помози ми. Помощник мой ты, еси Господи, спаси меня. Моли не скончаши меня на земле, аже не оставив заповеди Твои. По милости Твоей живи мя, и сохрани сведения уст Твоих. Вовек, Господи, слово Твое пребывает на небесе, род и род истина Твоя, основал еси землю и пребываю. Учинением Твоим пребывает день, яко всяческая работа Тебе, яко аще бы не закон Твой по учению мое был, тогда оба погибло бы в смирении мое. Вовек не забуду оправданий Твоих, яко в них оживил меня. Твой есть мас, спаси мя, яко оправданий Твоих взыскал. Твой есть мас, спаси мя, спаси. Помышления и приступающие не пчевався грешной земли,
всего ради возлюбив сведение Твое, пригвозди страху Твоему, плоти моя, от судеба Твоих боялся, сотвори суд и правду, не предашь меня обидящими, восприми раба Твоего во благо, да не оклеветай в меня гордие, очи мои исчезости во спасение Твое, и в слово правды Твоя, сотвори с рабом Твоим по милости Твоей, и оправданием Твоим научи меня. Сотвори с рабом Твоим по милости Твоей, Христе спаси. Мой помози мне. Разуми меня и уверь сведение Твое, время сотворить, Господи, разреши закон Твой, всего ради возлюбив заповеди Твоя, паче славна и топазия, всего ради ко всем заповедям Твоим направлялся, всякую неправду возненавидя. Дивно сведение Твое, всего ради испытая душа моя, явление словес Твоих просвещает и вразумляет младенцы, уста моя отверзок и привлеком дух, яко заповеди Твоей жила. Призри на мя и помилуй мя, по суду любящих имя Твое. По суду любящих имя Твое, призри на мя и помилуй мя. Стопы мои направи по слове Твоему, и да не обладает мною всякое беззаконие, избави меня от клеветы человеческие, и сохрани заповеди Твоя, лице Твое просвети на раба Твоего, и научи меня оправданием Твоим, исходящего одна из святости очи мои, пониже не сохрани закона Твоего, праведен еси, Господи, и прави суди Твои. И прави суди Твои, оправданий Твоих не забыв, правда Твоя, правда во век, и закон Твой истина, спорни и нужды обретоши мя, заповеди Твоя в учении мое, правда сведение Твоя в мне, разуми меня и жив буду, возва всем сердцем моим услыши мя, Господи, оправдание Твоя взыщу, возвавки спаси мя, и сохраню сведение Твое. Возвавьте, спаси меня, и сохраню сведение Твое. От закона же Твоего удалишься, близнеси Ты, Господи, и в сих бытие Твое истина, и с первого познав на сведении Твое, яко век основал Еси, лишь смирение мое и изми мя, яко закона Твоего не забыв, суди суд мой и избави мя, славися ради Твоего живи мя, далече от грешных спасения, яко оправданий Твоих не взыскаша. Щедроты Твоя многие, Господи, по судьбе Твоей живи мя. Щедроты Твоя многие, Господи, по судьбе Твоей живи мя. Глаз мой, о
и заповеди Твои возлюби, Господи, по милости Твоей живи имя, начало славейства истина, и во век все судьбы правды Твоей я, князь и под нашими Боги, я славейства их боясь и сердце мое, возрадуйся, славейся Твоей, я обретаю корысть много, неправду возненавидь их иных сил, закон же Твой возлюби, седмирицию не хвали Тебя, о судьбах правды Твоей я, мир много любящим закон Твой, и несть им соблазна, чаях спасения Твоего, Господи, и заповеди Твоя возлюби. Чаях спасения Твоего, Господи, и заповеди Твоя возлюби. Сохрани заповеди Твоя и свидения Твоя, яко все пути мои пред Тобой, Господи, да приближится моление мое пред Тебя, Господи, восклови Твоему вразуми меня, да внинет прошение мое пред Тебя, Господи, восклови Твоему избави меня, отрыгнут из неба и пение, Евда научишь имя оправданием Твоим, провещают язык мой словеса Твоя, яко вся заповеди Твоя правда, да будет рука Твоя, еже спасти меня, яко заповеди Твоя изволит, вложила в спасение Твое, Господи, и закон Твой поучение мое есть. Жива будет душа моя и восхвалит Тебя, и судьбы Твоя помогут мне, заблудив я, как чья погибшая, взыщи раба Твоего, яко заповеди Твоих не забыв. Взыщи раба Твоего, яко заповеди Твоих не забыв.